При кашле хорошо помогает сок редьки. Причем можно брать как черную, так и зеленую. Раньше брали корнеплод, выдавливали в нем дырочку, клали туда мед и ждали, пока выделится сок. Не надо это делать. Натрите корнеплод прямо со шкуркой на мелкую терку. На стакан тертой редьки добавьте столовую ложку меда. Размешайте, дайте постоять 1–2 часа, и вы получите огромное количество полезного целебного сока. Вот этот сок по столовой ложечке 3–4 раза в день прекрасно поможет справиться с кашлем. Здоровья вам и вашим близким. Храни вас Господь.